Охота немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта?
погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Попался!